Здравия желаю, сударыня. Простите наше невежество. Известно, что являться без сапог перед дамами неприлично, но только, сударыня, извините, они семимильные. Я это вижу. Капрал, а зачем вы их надели? А, чтобы поймать невесту принца, сударыня. С этими семимильными сапогами мы просто извелись. Они черти проносят нас, бог знает куда, мимо цели. Вы не поверите, сударыня, мимо какого количества девушек мы проскочили с разгона. И еще большее количество напугали до полусмерти. Позвольте примерить туфельку вашим дочь. Пожалуйста, пожалуйста. А как, какой номер? Не могу знать. Но только та, кому эта туфелька как раз, та и есть невеста принца. Туфелька как раз по ноге одной из моих дочек. Зовите короля. Капрал, зовите короля. Уверяю вас, туфелька как раз по ноге одной из моих дочек. Я вам буду очень благодарна. Ну, вы понимаете меня? Озолочу. За это спасибо, но как же без примерки? Два бочонка вина. Нет, без примерки не могу. Приказ есть приказ. Анна, Марьяна! Марьяна, подожди, сюда. Подожми большой палец. Ну. Подожми пятку. Пятку. Ой. Нет. У вас нет других размеров? Никак нет, сударыня. Что нам делать теперь? Золушка! У нее золотые руки, она все может. Золушка! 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 Золушка, Золушка. Да, матушка? Ну, мы иногда ссорились с тобой, но ты не должна на меня за это сердиться. Я всегда желала тебе добра. Отплати ты мне добром. Ты все можешь. У тебя золотые ручки, золотые ручки. Матушка! Золушка! Надень эту туфельку. Мне? Анне. Если туфелька придется ей по ноге, принц женится на ней. Матушка, ну я не могу. Ну, Золушка, я прошу тебя, ну, крошка моя, дорогая, любимая моя дочка. Но я не могу. Ну, Золушка, помоги Анне. Помоги Анне. Ни за что. Иди попрощайся с отцом. Я выживу его из его собственного дома. Матушка. Ты знаешь мои связи? Он умрет на плаще. Матушка. В тюрьме, в яме. Ну, не надо. Эй, муженек! Матушка! Хорошо. Я попробую. Поздравляю тебя, Анна! Ваше королевское высочество. Ну, теперь они у меня попляшут во дворце. Я у них заведу свои порядки. Марьяна, не реви. Король-вдовец, я и тебя пристрою. Жалко, королевства маловато, разгуляться мне негде. Ничего,
Я поссорюсь с соседями. Это я умею. Солдаты! Во дворец! Босиком за королевской тещей! Шагом марш! Ура!